Дмитрия Гавердовского остановили в пол четвертого ночи. Дальше версии происходящего разнятся. По словам водителя, ему не смогли объяснить причину остановки. А по словам представителей ГАИ, причину водителю объяснили, но он категорически отказался предъявить документы. Три часа назад э, меня остановили сотрудники милиции. Остановили без причины. На мое законное требование пояснить причину остановки, согласно законам милиции, они отказались. Также значит, придержали меня три часа без составления каких-либо административных материалов. Характер руху транспортного засобу викликав підозру в спроможності водія керувати ним. Це було роз'яснено водію на його запитання про причину остановки, причому було роз'яснено не, неодноразово. Водію было запропоновано э, надати э, водійські документы, на що водій категорично відмовився. В течение нескольких часов инспекторы требовали предъявить документы, а водитель назвать причину остановки. Документы передаете? Не передаю. Все, извините, пожалуйста, сильно опасно. Не, Не передаю. Не передаю. Законное основание остановки какое? К месту событий стало подтягиваться милицейское начальство. Тут версии тоже расходятся. По словам адвоката водителя, это была месть за события 22 января. Тогда еще один автомобилист снял на видео, как сотрудник одесской ГАИ отказывается говорить на государственном языке. В свою очередь в госавтоинспекции заявляют, что руководство приехало из-за звонка самого водителя. Это спланированная акция устрашения, потому что не выезжают на обычные мероприятия, на обычные задержания э, замначальника ГАИ области, замначальника ГАИ города, уполномоченные, вернее дежурные по ГАИ области, дежурные по ГАИ города, дежурные по э, милиции ОМВД города, э, дежурные по, вернее замначальника УВБ, это Управление внутренней безопасности областной милиции». Сам водій перезвонив на телефон чергової частини ГОМВСТ України в Одеській області за номером 102, Повідомив про цю подію, сказав, що нібито на його думку відносно нього працівники Даї скоюють незаконні протиправні дії. Тому на місце події прибули відповідальний від управління Даї, відповідальний від керівництва по ДАЇ міста Одеси. После уже около половины восьмого утра у прямого водителя доставили в начале в райотдел, а после в Приморский районный суд, где арестовали на пять суток за неподчинение сотрудникам милиции. Адвокат водителя собирается опротестовать постановление суда. Руслан Смещук, Константин Длужневский, телекомпания АТВ.